которую мы не допели. Впервые увидела Германа Перльштейна, когда Галина Михайловна Кривошапка показала фотографию коллектива хора радио. Вижу его лицо такое, и не якутское, и не русское. Почему-то на меня это очень подействовало. Такое ощущение, что у меня что-то оторвалось от сердца и упало прямо в пятку. И меня как-то бросило в такое состояние. Я застеснялась и фотографию положила на стол. Наша первая встреча состоялась на 3-й день после моего приезда в город Якутск, во время прослушивания певцов. Набирать артистов приехали педагоги из Свердловска. Меня пригласили слушать молодых исполнителей. Мы сидели с Анастасией Петровной Лыткиной. И вот я чувствую, этот молодой человек рядом. Через день я пришла на радиостудию. Хор закончил занятие, все ушли домой. Но вдруг из комнаты выходит Герман Годович, улыбаясь, извиняется, что отпустил хор. Мы долго сидели и разговаривали. Он был очень интересным собеседником, и я многое узнала о работе на радио. Так начался наш творческий тандем. Я хормейстер на радио, а он концертмейстер на радио. Но, увы, это долго не продолжалось. Мы работали вместе всего 1 год. В июне 1941 года, когда Герману исполнилось 18 лет, его с мамой и отцом, среди многих литовцев, сослали в Сибирь. Отца и других мужчин отправили на Урал, а женщин и детей повезли на Алтай. Потом на север, в Быков мыс. В 1942 году пришла страшная весть. Отца больше нет. В 1943 году не стало и матери. Летом того же года в Быково явились уполномоченные звать людей на строительство порта в Тикси. Взяли Гарри. Там работать было ужасно трудно, приходилось таскать огромные камни. В Тикси, в рабочей столовой, он после 2 лет вновь увидел пианино. Присел, коснулся клавиш. Его заметил начальник стройки, попросил поучить его дочь. Но лето кончилось, стройку заморозили, рабочих вернули в Быково. Уже тогда война перевалила за вторую половину. Ссыльные старались всяческими способами вырваться из Быкова. Гарри предложили работать учителем в городе Тикси. Окончилась война. После длительных просьб ему наконец разрешают переехать в Якутск. Конечно, нашу дружбу наверху не одобряли. Первый профессиональный хормейстер Якутии, которая только что приехала, окончив свою учебу. Вся надежда якутского народа встречается со спецпереселенцем. Даже партийное собрание было в радиокомитете, где обсуждали нас. И Полине Константиновне Розинской передали, чтобы она поговорила со своей бывшей ученицей, со мной. Герман жил тогда со своими спецпереселенцами, дружил с Лорой Фрейдман, с которой рос в пансионате. Вместе воспитывались, родители знакомы были, всех сослали на север. Герман относился к ней как к сестре. Она в результате была в него влюблена. Очень хорошая, преподавала здесь, в университете, немецкий язык. Вообще они все были очень талантливые, и я восхищаюсь ими по сей день. Вообще, что Германа забирают в Покровск, было известно, а когда точно – нет. В один из этих злополучных дней мы заранее договорились пойти в кинотеатр. Я была у Анастасии Лыткиной. Собиралась на встречу.
И тут звонок. Через 2 месяца с Покровска вернули всех, кроме Германа. Он сильно болел, ходил на 2 костылях. По моему совету он написал в ЦК к Сталину. Приезжала комиссия в Покровск. В итоге ему дали разрешение приехать лечиться в город. После 2 больниц он полгода работал в музучилище. Затем уехал в Свердловск, где закончил музпедучилище. Дальше была Литва, где он создал всемирно известный поныне хор мальчиков Ажиолюкас, что в переводе означает «дубок». У нас была большая искренняя дружба и, можно сказать, почтовый роман, который длился почти до конца его жизни. Мы очень похожи друг на друга, родственные души, понимали без слов. Это было хорошо, но тяжело. Я решила прервать наши отношения в Москве после незаурядного случая в день еврейского Нового года, где была в гостях у его родственников. Мое решение и просьбу обо мне забыть я написала из Якутска. В 1959 году Герман поженился с Лорой. В 1972 они развелись, и Лора уехала в Израиль. В 1978 году Герман уехал в США к больному брату Давиду. Позже мы несколько раз встречались в Литве. Там меня благодарили за спасение Гарри и его друзья-музыканты. В США он работал в еврейской школе. Позже сильно и долго болел. Умер 11 января 1998 года. Похоронен около своего брата в Нью-Йорке. Об этом подробно в своем последнем письме рассказала Лора.
например, сейчас абсолютно не стыдно. Абсолютно нигде не могу вот. Что бы я делала, что бы я говорила, мне не стыдно. Во всяком случае, по моим понятиям, я плохого ничего не сделала. Старалась только хорошо, но как получалось, это, конечно, не мне судить. Вот, но старалась. Наверное, каждый человек так же. Если каждый человек так думает, мне кажется, это очень хорошо, хороший человек. Спасибо. Так что желаю всем счастья, радости, быть верными. Да, любите людей, любите близкого. Будьте патриотами. Да, да, обязательно. Ну, я воспитана своим временем, Советским Союзом. Я очень люблю, я очень предана, очень жалею, что этого нет. Но, конечно, сейчас вот через этот, как сказать, капитализм трудно переделать, но когда-то возможно, но постарается. Меня только возмущает и удивляет, почему свой опыт все забывает, все переделывают. Вот это нехорошо. Хороший опыт надо оставить и продолжать надо. А вот это здесь очень многое делает. Все надо вот, все сломать, заново строить. Это же сложно.